Сьогодні, 1 жовтня, увесь світ відзначає день музики. Те, що вона впливає на стан людини, ні для кого не секрет. Вона може як зіпсувати настрій, так і вилікувати від стресу чи серйозніших захворювань. У світовій медицині навіть виокремився такий напрям музикотерапія. Детальніше розпитаємо музикотерапевта, диригента Стефана Недарицю. Доброго вам ранку! Доброго ранку, з якої музики розпочався ваш ранок. Сегодня начался день у меня, и вчера правда закончился день, и не совсем стандартно, потому что мне подарили диск Дмитрия Красноухова, киевского композитора и пианиста. Это удивительный человек, удивительная музыка. Чаще всего я слушаю классическую музыку, особенно свои наработки в этой области, а сегодня я слушал Красноухова. А на чем базуется эффект музыкотерапии? <существует> что есть? можно вважать и ликувальною? Да, Марина, если сейчас мы возьмем хотя бы один маленький фактик, и мы сейчас разберемся, потому что говорить на эту тему можно очень долго. Давайте посмотрим, что происходит вообще в жизни человека. Музыка является вездесущной, но самое главное, что все ключевые моменты жизни, рождение, школа, окончил школу, даже в армию забирают, обязательно музыка играет, свадьба, юбилеи даже провожают нас отсюда тоже с музыкой. С чем это связано? Связано это с тем, что музыка является самым высокодуховным искусством. Там нет ни слов, ни картинок, ничего нет. Но она притягивает непонятно почему. Потому что мы как бы два в одном. Живем одновременно в двух вселенных. И в духовной, и на земле. Она воздействует на нашу духовность, поднимая ее. А теперь давайте посмотрим, как возникает болезнь. Возникает болезнь очень своеобразно, особенно хроническая болезнь. Она возникает не в физическом теле, а возникает, если так можно сказать, в ауре человека, то есть в его информационном поле. И потом она потихонечку-потихонечку передается в информационном поле, так скажем, это субатом, а, субатомный уровень. Потом идут атомы, потом идут молекулы, потом идут клеточки. Это долго развивается, может быть, 10 лет и даже 20 лет. Потом идут органы, а потом идут системы. И вот хроническая болезнь чаще всего у человека возникает в результате, я бы сказал бы так, дискомфорта в душе. или так как музыка вплывает у Мы сейчас придем к этому, мы сейчас придем. Дискомфорт души, например, кто-то угнетает тебя на работе, не нравится твоя работа или даже дома. Так определили ученые, что для того, чтобы заболеть раком, необходимо еще одно условие ⁇ быть долгое время в угнетенном состоянии души. То есть это обязательное условие, потому что клеточки рака есть у всех. Как же это все вылечивается, вы говорите? Мы же говорили только что о духовности. Это вот энергия, наша аура, то есть наша высокочастотная вибрация. Это и есть духовность. Слушая музыку, восстанавливается все полностью. Но главное восстанавливается состояние твоей души. Поэтому мы вылечиваемся от любых болезней, начиная с того конца, откуда она началась, а не наоборот. Официальная медицина начинает с другого конца. Проверяет анализы, анализы, анализы. А что там происходило, этого никто не смотрит. А можно разделить и наши кедлы лучше курысным? Все зависит от э, высокочастотности вибрации. Дело в том, что все, что нас окружает, э, вы сами понимаете, все вибрирует, все все вибрирует полностью. Э, э, есть музыка, которая достаточно низкочастотная, низкочастотная, она может быть наоборот угнетать в самую центральную нервную систему, гипоталамус, который руководит этой центральной нервной системой, или может музыка наоборот заставлять ее лучше работать. Это высокочастотная. То, что мы слушаем, рок или металл, оно вплывает на психику. Тяжело сказать определенно для каждого человека, но в целом, если брать, то это не я придумал, это исследования мировые. Молодежь, когда начинает слушать или слишком много увлекаться рок-музыкой, то блокируется работа центральной нервной системы. А именно, как я уже сказал, гипоталамуса, который выделяет эндорфин, гормон счастья. Если эта система не работает, то этот, извините, мы его называем наркотик собственного производства, надо откуда-то извне брать. Это начинается. Или алкоголь или сигареты, или, не дай бог, наркотики. Есть такая музыка, которая помогает прокинуться. Давайте послушаем, какую треба в слухати слушать музыку. Давайте. Шеф, в артусе, из и на чем идея? Ну, вообще-то утром я рекомендую слушать более активную музыку, но она обязательно должна быть положительная, то есть оптимистичная. Почему? Как ты день начнешь, так ты его и проведешь, так ты его и закончишь. Вот это произведение, это оно и называется "Утро" Грига. Я его дополнил на своих сеансах, часто применяю его звуками птичек, утренние птички, знаете, в саду, особенно весной. Главное, чтобы музыка была в мажоре чтобы она вызывала вашей душе радость. Это, в принципе, главное условие. Потому что вечером я, к примеру, не рекомендую уже слушать активную музыку, когда готовишься к ко сну. То есть давайте сейчас прослушаем вечернюю музыку. Давайте. Прокомментуйте, пожалуйста. Для вечера я рекомендую Конечно же, классическую музыку. Спокийн. Да, может быть, более спокойную, но обязательно она должна быть очень красивой. Так? Во всех своих дисках, которые я сделал специально для занятий дома, последние произведения обязательно медленные, обязательно для отхода ко сну, так скажем. И они с кузнечиками или с водопадом. Или ну, засыпают. Да, да, чтобы успокаиваться. Человек засыпал сладко. А самостоятельно людина может влаштовать себе курс? Может. В принципе, я сам еще до того, как занимался, стал заниматься музыкальной терапией, интуитивно каждый вечер, час, а иногда и два, находясь, приходя домой в усталом состоянии, я начинал слушать музыку. Почему? Звук – это энергия. Она, попадая в наши ушки, превращается в энергию, и мы восстанавливаем свои силы. Почему мы ходим на концерт, и после этого выходим радостные, счастливые. Поэтому я каждому человеку рекомендую обратить на это внимание. И может быть ту музыку, которую больше всего нравится слушать, но рекомендую классическую с 8 до 9 слушать, заниматься. Как должен отбываться сам сеанс? Найшли улюбленную музыку, включили ее. Что дальше? Вы знаете, Марина, я задолго до того, как стал заниматься музыкальной терапией, то есть лечить других людей, я сам себя лечил. Каким образом это происходило? Я приходил домой и интуитивно ставил какую-то музыку или одевал наушники, два часа прослушивания, я как будто только что проснулся. Позже выяснилось, что музыка – это энергия звуковая, она обладает восстанавливающим эффектом. Я рекомендую всем людям заниматься музыкальной терапией, слушать любимую музыку в вечернее время. Лучше всего с 8 до 9, потому что в 9 нужно ложиться спать уже желательно. Вот как это все делать? Написано в моих мини-книжечках, которые идут с диском, который я специально для этого сделал. Ну, скажу так, желательно иметь двухлитровую бутылочку с водой с собой, чтобы она зарядилась. Поруч, чтобы да, поруч, чтобы зарядилась вашими, так сказать, положительными вибрациями. А дальше просто слушать выполнять разнообразные упражнения, о которых я сейчас не могу рассказать, это очень долго для восстановления. Это все в основном называется энергетические упражнения. А кому будет шутный результат? В принципе, результат может быть и через день и через год, но в целом я реком... від Да, від я рекомендую заниматься этим А как впливает спів на То есть, каждая людина подспевает себе. Тобто, їде в автівці, там душ принимает. Если як он начинает подпивать это говорит уже точно о том, что он на пути выздоровления. Почему? И музыка ему очень нравится, или он вспомнил очень хорошую мелодию, а когда человек поет, он сам становится резонатором, он резонирует положительной вибрации, и здоровье восстанавливается. Дякую вам за разговор. Нагадаю, у нас в гостях был музыкотерапевт Стефан Недариця. Свои комментарии можете присылать на нашу электронную адресу. Она на экране.